Всем известно, что во время уборки пылесосом в воздухе появляется специфический пыльный запах. У некоторых людей возникает слезливость глаз, чихание, заложенность носа, затрудненность дыхания. Ученые выяснили, что пыль опасна, когда мы пытаемся бороться с ней, и сделали вывод: отработанный воздух не должен попадать обратно в помещение. Иначе бытовая пыль, всасываясь и даже проходя через все используемые фильтры, с мощным потоком выбрасывается в воздух, а потом оседает в легких, на одежду, мебель и документы. Так было найдено решение – встроенный пылесос Вакуфло. Поскольку даже вода, как фильтр, не может уловить и связать частички, размер которых меньше 3-4 микрон, например, сигаретный дым, цветочную пыльцу, цементную и керамическую пыль, вредные микроорганизмы, встроенный пылесос Вакуфло оснащен уникальной системой циклонической очистки True Cyclonic. Система удобна и экономически выгодна для централизованного применения в офисных зданиях и отдельных офисах, гостиницах, торговых центрах, парикмахерских, жилых многоквартирных или собственных домах и даже отдельных квартирах. Потому что, используя систему встроенного пылесоса Вакуфло, решаются все необходимые задачи, но еще на более качественном уровне, чем это было ранее. Грязь затягивается и поступает в пылесборник, а отфильтрованный воздух выводится на улицу. Нет необходимости тратиться на покупку пылесборных мешков. Очистка пылесборника всего 2-3 раза в год. Не нужны тяжелые аппараты и длинные провода. В помещении остается только чистый и здоровый воздух. Уборка проводится абсолютно бесшумно, поскольку система располагается за пределами рабочей или жилой зоны. Нет необходимости в большом количестве персонала для уборки. При своей мощности Вакуфло потребляет электроэнергию как обычный пылесос. Вакуфло хорошо знает свое дело и разработан на принципах практичности и функциональности.